Всем привет! Сегодня мы поговорим о интересном продукте, который я уже хотел давно заказать, но у нас его не было в наличии. Речь идет о, конечно же, кастомизации клавиатур, механических клавиатур, которые идут совместимы с Cherry переключателями. На сегодняшний день уже у нас Cherry является переключатель и креплением стандартизированным для практически всех клавиатур. Единственная компания, которая как Logitech, Romer G делала переключатели, и соответственно там были совсем другие крепления. На сегодняшний день Cherry является основным креплением, переключателем на рынке. Но, конечно же, появились и компании как Gateron, Kailh и так далее. Сейчас Razer сделала свои оптомеханические переключатели, то есть оптического вида, но они имеют то же самое крепление. Стабилизаторы крепления немножко отличаются, но в целом вы можете приобрести отдельные кейкапы и сделать свои кастомизации. Конечно же, сейчас есть большущее количество разных кейкапов сторонних производителей, которые печатают на принтере, на 3D принтере. Но такие сейчас есть возможности покупать, конечно, альтернативы, но я решил приобрести в моем случае для механической клавиатуры Razer Huntsman TE Tournament Edition, на которой я делал детальный обзор, кому будет интересно, будут выложены ссылочки внизу под видео. Конечно же, мы можем также приобрести от стороннего производителя PBT кейкапы. Считается качество пластика более долговечное, плюс нанесенные символы не стираются, так как при ABS пластике. Я это не устаю повторять, потому что многие люди не понимают, что такое PBT и ABS. В основном ABS пластик, он сам по себе гораздо тоньше, он имеет свойство стираться через какое-то время. Поэтому PBT, сам пластик, он и ощущается более плотным, более толстым. Он не имеет такое свойство сгибаться. То есть сам по себе пластик PBT является более лучшим вариантом, конечно, чем ABS. Плюс ко всему, если это даблшот, получается на первой основной у нас идет первая основная пластиковая крышка. И, конечно же, внутри самого еще пластика на второй стороне снизу у нас есть также второй нанесенный слой второго пластика. Таким образом считается даблшот, который имеет свойство долговечности, и таким образом он более толще и гораздо качественнее. В нашем случае я решил приобрести от компании HyperX даблшот кейкапы. Эти кейкапы у нас совместимы только с английской раскладкой, длинным шифтом и одноэтажным энтером. Поэтому в этом случае, если вы захотите скастомизировать клавиатуру свою, то вам нужно учесть, чтобы у вас клавиатура была совместима и была она для английской раскладки. Если у вас раскладка другая, то соответственно может быть у вас короткий быть Enter и двухэтажным Enter. Если двухэтажный Enter, то это не подойдет, потому что в комплекте поставки у нас идет одноэтажный Enter и длинный Shift. Поэтому скастомизировать для себя вы можете абсолютно все клавиатуры, которые совместимы с Cherry переключателями и с Cherry креплением. У нас идет в комплекте для полноформатной клавиатуры, то есть у нас есть также и для нампада, для цифрового блока дополнительные клавиши. Также у нас есть для стороннего, то есть если вы хотите использовать EKL клавиатуру, в этом случае вы это можете делать, так как в моем случае пожалуйста, Razer Huntsman TE Tournament Edition, это у нас TKL клавиатура без цифрового блока. Но если у вас будет полноформатная клавиатура, соответственно вы сможете разместить и цифровой блок, также у нас есть в комплекте. Учтите, что двухэтажный Enter не будет совместимый с этим набором кейкап. Что уникально является данной клавиш, это прозрачные кейкапы. То есть таким образом у нас нижняя часть кейкапа состоит из такого матового прозрачного пластика PBT, и соответственно идет уже нанесенная наверху у нас символ. Символ у нас является
Double Shot, то есть нанесенный двойной он. Также у нас есть два варианта цвета, то есть есть у нас белые кейкапы и также черные. В моем случае я захотел заказать себе белые. И таким образом решил скастомизировать свою клавиатуру. Конечно же, можно сделать все раскладку, как вы захотите и как вам будет удобно. В данном случае я решил сделать вот такой, для примера, экземпляр. Razer Huntsman Tournament Edition идет также с двойными PBT кейкапами, с Double Shot, поэтому они являются очень качественными стандартными кейкапами, которые идут в комплекте. Поэтому вообще претензий к стандартному кейкапу от компании Razer данной клавиатуры вообще нет. Но я решил для себя сделать, скастомизировать. Что из себя представляет данные кейкапы? Это, конечно же, уникальность прозрачности этого акрила, который позволяет просвечивать RGB подсветку. Конечно же, сам по себе в ночное время черный кейкап без прозрачной поверхности, он не просвечивается так, конечно же, как эти кейкапы. Как вы видите, поп-эффект проявляется. Увеличивается сам RGB светодиод за счет прозрачности этого кейкапа. И плюс ко всему у нас белый цвет, он является таким, знаете, очень хорошим рефлектором, поэтому, конечно же, поп-эффект очень активно проявляется в данных кейкапах. По поводу качества и нанесения самих символов. То есть символы очень хорошо проработаны, все сделано на высочайшем уровне. Но учтите, что если у вас есть мультимедийные клавиши, которые размещены на F клавишах, то вы, если установите данные кейкапы, то мультимедийные клавиш не будет. Просто у нас стандартизировано. То есть будет F6, F7, F8. То есть никаких на них больше дополнительных от вашего производителя символов не будет. Поэтому вы должны запомнить, конечно же, ваши мультимедийные клавиши, которые запрограммированы или стандартизированы на ваших F клавишах. Но в целом символы, нанесенные очень достаточно хорошо. Проработанные сами кейкапы отлично, очень лаконично. Конечно же, символы не самые большие, могли быть они быть, конечно, толще и больше по размеру, но в этом случае они были бы сильно такие бы броскими, поэтому сам лаконичный стиль мне очень нравится. На самих кейкапах с верхней стороны у нас при печати или при нанесении покраски, скорее всего при печати, они идут, получается, наверное, на конвейере, производится очень близко друг к другу, и таким образом у нас идет соединение этих кейкапов при печати. И когда, я так понимаю, это лично я не знаю, как работает этот процесс производства, я так понимаю, это просто печатаются на 3D принтере эти кейкапы, и соответственно на верхней стороне всех кейкапов у нас есть какие-то неровности, то есть в виде точек. На одном и том же месте на всех кейкапах у меня есть вот такой брак. С верхней стороны у нас есть такая вот именно точка пластиковая, которая она не стирается, то есть такой как дополнительная идет покраска. То есть на вот этот брак мне очень не нравится, и на всех кейкапах этого производителя вот была такая особенность. Самое интересное, что на пробеле этих точек гораздо больше, порядка 5 или 6 точек. Если честно сказать так, вот если установить и не знать об этом, то есть не будешь, если не придираться, то, конечно, сам кейкап сделан качественно, вопросов нет, скрипов нет, все крепления были целые с коробки, но вот эта особенность самого пластикового брака мне не нравится. Я заказал себе второй комплект данных кейкапов и посмотрю, если второй комплект будет точно такой же, значит это брак при производстве. Лично меня это никак не устраивает. На Razer Huntsman Tournament Edition таких проблем я не заметил. Тут проработанный кейкап по всем сторонам идеально, нету никаких неровностей. Так что на HyperX есть в определенном месте вот эта точка. И эта точка, она не проработана, она как имеет какие-то, знаете, как практически как дырочку, да. То есть не
проработанный идеально этот кейкап, как бы хотелось. Вот этот брак, и главное, что он сделан не только на одной клавише, а он на всех клавишах в определенном точно таком же месте. Поэтому посмотрим второй комплект, когда я получу. Я обязательно напишу в комментариях под видео, закреплю свое сообщение. Будет ли второй комплект иметь точно такой же брак. В целом, кейкап очень мне понравился. В моем случае белый мне нравится, потому что у меня черная клавиатура. И вот такой комплект прозрачных кейкапов с белой нанесенной краской мне очень нравится. В целом поп-эффект очень красивый и выглядят кейкапы очень классно. За стоимость 25 евро в Германии и за 20 долларов на данный момент в Америке, я считаю, что это очень хороший выбор для тех людей, которые хотят приобрести отличные кейкапы, очень красивые, но на данный момент я не могу сказать, что они проработаны идеально из-за того, что есть вот такой брак. Посмотрим, если второй комплект будет точно такой же, то я обязательно напишу в комментариях под видео, и закрепленное будет обязательно оставленный комментарий. Если данное видео вам понравилось, подписывайтесь на канал, еще будет очень много интересного. Будет сделано обязательно в ближайшее время на телевизор LG OLED в HDR, как можно будет геймить, то есть и при подключении к компьютеру, что необходимо для этого, то есть какой кабель, какой версии кабеля, что нужно вам настроить, поставить в телевизоре. Так что, кому интересна тема LG OLED телевизоров и при подключении к компьютеру и как можно играть и получить максимальное качество от этого, то обязательно будет в следующем, возможно, видео. Так что всем спасибо за просмотр. Не забывайте подписываться на все социальные сети, которые будут выложены под видео. Всем спасибо за внимание и увидимся в следующем видео. Всем пока и удачи! Попал, блядь! Съезд ты меня захотели. О, найс. Сидит, сейчас в ноги сидит. Кто успел, блядь, так? На, смотри, что это. Красиво называется. Мне кажется, бежать надо уже зона. Сейчас сказать. Ой, хороший, ой, хороший. Погоди, Ой, просто, блядь, очень. Он на что-то. На одном, на пятачке. Ой, хорош. Давай, добивай еще.